Добрый день, дорогие мои! Вы на канале Приют Ангелов, с вами Народный Батюшка. И как-то так получилось, что я теперь ответственный за то, что происходит в Чихачево, по крайней мере, за информацию, что происходит в Чихачево. Ну, по отношению к вам, потому что время от времени кто-то из вас спрашивает, ну, что там, батюшка? Я считаю, что да, есть у меня такая ответственность, потому что в течение всех 17 лет, которые имеется у меня канал, я регулярно ездил в Чихачево, встречался с отцом Ионикием, рассказывал о нем. Есть у меня на канале и его проповеди, есть и интервью с ним, которые он никому, как правило, не давал, но вот со мной все-таки он беседовал, потому что он меня считал другом. Все время у нас были дружеские отношения. Хотя у нас и разный был возраст, но это был первый священник, который приехал, как только меня в Пестяки прислали в 1993 году познакомиться и помочь мне, и действительно помощь оказал как материальную, так, конечно, и духовную. Ну и был тем священником, которого я почитал, как можно так сказать, второго духовника, потому что первый был у меня духовник, конечно, отец Наум, но ездить к нему было далеко. Отец Наум регулярно меня спрашивал, как там отец Иоанн когда-то, они вместе где-то, либо в Лавре, либо где-то они вместе были, я ему рассказывал, и я его спрашивал, а могу ли я какие-то вопросы с ним решать, и он, да-да-да, конечно, поезжай там с ним, что-то порешаешь. Я участвовал в его службах, значит, несколько раз даже служил за него, когда он не мог служить, меня просили послужить, батюшка, в храме, вот, потому что батюшка сейчас не может. И поэтому я понимаю, что есть в какой-то степени у меня эта ответственность, поэтому, может быть, сейчас вот и записываю эту проповедь составленную из тех последних знаний, которые у меня есть. А знаний не так-то очень много. То есть одно из главных знаний, которые я получаю, это в Телеграме есть канал, я вам специально его не называю, те, кто знает, те ходят на него и там что-то читают. Не называю, чтобы не рекламировать. Канал существует достаточно давно, практически после сразу ухода отца Ионикия он был заведен. Могу посмотреть, когда его открыли, есть данные или нет. 1500 подписчиков на нем. Ну и что скажу? На канале есть проповеди отца Наума, которые выставляются. Проповеди не очень много голосом, в основном их текстом выкладывают, что вот он якобы сказал. И эти тексты часто это просто сокращенные тексты из его книжечки. Есть книжечка, отец Ионикий ее выпускал, Ионикий ее выпускал. И поэтому вот, темы тут бывают разные. Вот пытаюсь открыть одну проповедь. Считайте со временем. Они были записаны во время его богослужений, но не в этом дело. Дело в том, что тот, кто ведет этот канал, да, давайте я скажу так, вот прямо вот как думаю, так и скажу. Уж обидится он на меня, не обидится. Это идиот. Идиот. Если сказать, что это бес, который взял имя Чихачева, взял образ отца Ионикия и под этим именем и образом творит свои дела какие-то, которые он через небольшие тексты выставляет и выставляет как особую, как говорится, оценку как самому батюшке, так и всему окружающему и всем окружающим.
Этот идиот влез в политику в последнее время. То есть там явно политические какие-то. При этом он сам... Уж ладно, вы меня не ругайте, что я влез в политику. Вот, я вам прям зачитаю. «Зачем я иногда пишу про политику? По слову апостола пытаюсь испытывать время». То есть сравниваю то, что происходит с пророчествами, чтобы попытаться понять, в каком апокалиптическом времени мы сегодня. По всем явным событиям скоро война. По слову батюшки, война будет, когда умрет Путин. И на эту войну призовут всех мужчин от 17 до 60. И больных, и здоровых, всех. И это не паникерство, а информация для всех нас, чтобы мы были готовы и не пугались от военных слухов. Людей останется треть часть от трети. Из 10 городов все соберутся в один. А особенно мало останется мужчин. Завершит свое полная моровая язва, когда людей уже не будут даже хоронить, и города будут задыхаться смрадом. С чего он это взял? Когда это отец Ионикий говорил? Никаких, значит, во-первых, здесь кавычек, то есть кавычки только людей останется треть, часть от третьей и так далее. И это якобы сказал отец Ионикий. Я лично такого никогда не слыхивал. Нет, я слышал у него, что будет война. И даже последний раз, когда бы с ним вот еще в его здоровье сидели, кушали кашу из одной кастрюли холодную, он в очередной раз начал речь: «Отец Михаил, ты знаешь, будет война». Я говорю: «Знаю, батюшка, знаю». Он такой: «А ты все знаешь». Вот. И я-то это слышал всегда для чего? Для того, чтобы выйти и помолиться. Я выходил от него и говорил: ну да, батюшке пришло, что будет, но надо помолиться, и не будет. И вот все годы, что я его знал, вот, были некие такие пророчества, но молились, и их не исполнялись. Хотя, как сказать, что не исполнялись? Война идет всегда. Не было ни одного года на планете, чтобы не было войны. Какую войну считать основной? Какая треть людей где останется? Он сейчас такие войны, что там и треть-то в некоторых странах не останется. О чем идет речь? Человек просто вот нагнетает, человек зачем-то, значит, приводит какие-то слова, которые никакого отношения. Когда умрет Путин? Вот это полная чушь. Я убежден, что не мог говорить такого отец Ионикий. Может, Путин никогда не умрет. Там такие технологии, что мы, может быть, и не доживем до того, когда он умрет. Но особый вот мне сегодняшний его пост вызвал и вот это, значит, желание записать и желание назвать его идиотом. Смотрите, я вам прямо зачитаю. Сегодня 258 человек просмотрело. 22 человека сказали, что хороший, 6 человек, слава богу, сказали, что это чушня. Вот я тоже добавил к 6 человекам. Итак, расскажу вам одну историю, очевидцам которой были многие. Жил у батюшки Ионикий в обители очень долго один монах. Звали его Алипием. Я знал этого монаха. Царствие небесное. Действительно, смиренный был такой хороший монах. Работал с утра до вечера. Молитвенник был такой, что с псалтырью не расставался. Да еще и читал ее в староверском варианте. А постник какой был, не только мясо не ел, и даже к рыбе не притрагивался. Телефонами не пользовался, кидал их в печь. Документов не имел никаких. На покаянном чине был всегда первым. И много чего еще он стяжал. Но не спасся. И ничего из перечисленного не помогло ему, потому что не слушался батюшку. Не спасся. А другой пример – сам батюшка Ионикий.
и паспорт имел, и ИНН, и рыбу ел, и сана его лишили, а все равно не только спасся, но и достиг святости, чему мы все свидетели. Вот вам право и лево, думайте своей головой, а не то, что вам дадут. Вот как это можно было написать? Кто мог это написать? Я могу сказать, что только Господь наш Иисус Христос такое мог написать. Сказать, что вот этот вот все делал, но не спасся. Я уже решил. А вот этот, можно так сказать, ничего не делал, ел, пил, Ионикий, оказывается, вот так жил. Не принимал по 1,5 миллиона там человек, а ел, пил рыбу, и ИНН имел, и все остальное. И спасся, и стал святым. Кто может определить? Святой, спросите епархию, или спросите патриархию, который подписывал этот указ. Они-то как себя его считают? Кем его считают? Я-то, конечно, считаю святым. И вы это неоднократно от меня слышали. Но еще раз повторяю, мы все с вами святы. При крещении мы все с вами получаем святость, начальную святость. Кто-то сам уходит от нее, получил деньги, растратил, и больше их нет. Благодать ушла, и он больше этим. А кто-то движется в этой святости к совершенству. Вот на каком пути совершенства оказался отец Ионикий, это не нам судить, это Господь будет решать, что он свят до такой степени, что теперь его в Царстве Небесное живет. У нас-то есть какой официальный признак, что человек живет в Царстве Небесном? Канонизация. Канонизация святых – это признание, что мы считаем, что этот святой живет в Царстве Небесном. Но ведь миллионы неканонизированных, они где? Они тоже в Царстве Небесном. Они просто публично так не просветили, чтобы их люди туда отослали, как говорится, или признали, что они так. Я таких святых знаю много, из священников. Я отца Ионикия считаю святым, я отца Наума, конечно, считаю святым, я отца Кирилла считаю святым, я отца Петерима, с которым мы много общались, считаю святым. Еще отца Агафона считаю, отца Николая Илларионова считаю святым. Многих таких священников я считаю святыми. Но имею ли я право говорить, что он стал свят и спасся, при том, что про другого говорю, что он не свят и не спасся? Еще раз тот же вопрос, кто это мог сказать, вот такое написать? Еще раз ответ: либо Христос, либо идиот. Либо идиот. И это все под именем Чихачева, и все это как бы от имени батюшки, то есть от имени отца Ионикия. То есть он якобы такой ученик его, который выше апостолов, тут апостол упомянут. Я как апостол, я вам зачитывал в первом, я как апостол исследую времена. Запомнили эту фразу? Да? По слову апостола, пытаясь испытывать времена. Испытывает как апостол времена. Поэтому, дорогие мои, оценка моя того, что было при отце Ионикии в Чихачеву, конечно, святость. И я вам рассказывал, что когда первый раз, я как бы убедился в том, что это так, чудесным образом, когда приехал в Москву, там один хороший человек вдруг мне рассказывает сон: отец Михаил, вижу на возвышенности стоит храм, вокруг него кладбище, и над храмом купол. Вот такой, говорит, прозрачный такой белый купол. Мы после увидели такой купол в фильме в каком-то, не помню, как называется. И, говорит, бесы летят
И они хотят вот к этому храму прорваться и ударяются об этот купол, падают, опять ударяются, не могут прорваться через этот купол. Я сразу представил, что он говорит, и говорю: поехали, я тебе покажу это место. И вот мы едем. Вот тогда еще была плохая дорога, свернули тут в сторону Чихачева, потом еле переехали мост там был такой деревянненький, его все время ремонтировали. Дальше из-за моста выезжаем, а леса не было еще с боков, было такое поле чистое, и только выезжаем, и вдруг стоит храм, на пригорке храм, несколько домиков, там деревья на кладбище. Он вышел из машины, говорит: это же тот самый храм, это же то самое место. Вот над ним был купол. Вот. Мы приехали к отцу Ивану, тогда он еще был Иван, рассказываем ему, он говорит: да, тут, конечно, псалтырь нас защищает, молитва нас защищает, святые нас защищают. То есть он вот так, значит, оценивал то, откуда этот духовный купол. Так я вот вам скажу так: после того, как отец Ионаникий ушел, нет там никакого купола. Там все рухнуло. Там идет настоящее безобразие. То, что мне рассказывали, то, что я видел, то я увидел одного. Он сам меня остановил около Озона. Отец Михаил, здравствуй. Я теперь там Чихачева главный. Я 30 лет уже отчитываю. У меня отчитка не хуже, чем отца Ионикия. Ты давай про меня скажи, пусть едут, мы там... Я ему пару вопросов задал, он обиделся. Не то, что обиделся, чуть на меня с кулаками не бросился. И я думаю про себя: да, попало Чихачева, вот какой отчитчик. Значит, там теперь его заимел, Чихачева заимел. Но мне вот совсем недавно рассказали, что-то там творится, и я вам скажу так, что там уже сменилось несколько потоков или священников, которые все время служат все это. Ну, последних мне объяснили, что непонятно из какой церкви, вообще непонятно, рукоположены они были или нет, кем-нибудь рукоположены. Называют себя из истинной православной церкви, но какого-то там особого, значит, прихода. И такое впечатление, что, они, говорит, всех гоняют, на всех, говорит, рычат, всех, значит, кого надо. Я говорю: а этот там нет, уже выгнали, а этот и этого выгнали. В общем, дорогие друзья, в Чихачево давно защиты нет, молитвы праведной нет, отчитки там никакой нет. Больше того, я полагаю, что тот, кто туда приезжает для того, чтобы с ними сослужить и так далее, кроме как бесы в него, которые теперь прорвались, теперь, наверное, стаями там гуляют, кроме бесов там никто не вселяется, Дух Святой там точно не вселяется. Поэтому предостерегаю вас, не надо, не ездите. Если кто-то ездит помянуть батюшка Ионаникия, на могилку едут, те, кто у него чадами были много лет и так далее. Но слава тебе, Господи, что вы такие есть. Действительно, я считаю, что да, он святой на какой-то степени, значит, святости, может, остановился, может быть, нет. Вот это Господу решать. Но своими молитвами, своим почитанием мы, конечно, помогаем Господу определиться, потому что именно по плодам человека будут судить. Но по тем плодам, которые предоставляет вот этот человек в этом телеграм-канале, судить будут отца Ионикия совсем в другом месте. Больше того, это явно и четко вот для тех, кто уже судил, какие-то бумаги подписал, лишение сана и так далее. Хорошие доказательства. Вот смотрите, какая чушня. Вот
Видите, и это там всегда так было, а там не было всегда так. Вот такие люди вот с такими глупостями там никогда не правили. Там все было по-другому. Вот так. На этом, может быть, не остановлюсь. Естественно, сейчас кто-нибудь придет, начнет возмущаться, зачем вы это сказали, зачем вы это сделали. Я только во благо. Только во благо. И так же, как и отец Ионаникий когда-то, могу вам сказать, служите в своих храмах. Я помню, был у нас случай, я приехал в очередной раз, не помню с кем, значит, но побыли у него вот в этой как раз, значит, сенях, в приделочке. Я выхожу, а стоит группа монахинь, значит, человек 8 или 9. И они видят, что я туда-сюда, я что-то выходил, опять еще человека взял, еще завел человека, вот так, значит, было. И они мне говорят: отец Михаил, скажи отцу Ионикию, что мы просим, чтобы он нас принял. Я говорю: а в чем вопрос? Стойте, он примет. Нет, он сказал, он нас принимать не будет. Я говорю: хорошо, сейчас спрошу. Вернулся к нему, зашел, говорю: батюшка, там монахини просят, чтобы ты их принял. Примешь ты их или нет? Он говорит: а ты иди спроси, откуда они. Я вышел, говорю: девчонки, а вы откуда? Мы из Болгарии. Я с такими глазами думаю: ничего себе, из Болгарии, а он их не принимает. Я опять к нему захожу: батюшка, они из Болгарии. Я так: ты должен их принять. А он говорит: поди спроси, у них там храмы есть православные или нет? Я выхожу, говорю: девчонки, у вас там есть храмы православные? Это, говорю, его вопрос, а не мой. Ну, мачка, мы из монастыря приехали, мы православные, мы, конечно, православные. Вот, я к нему захожу, говорю: отец, я уже понял, что о чем тут идет речь. Значит, я говорю: отец Иоанн, он еще Иоанн был, они из православного монастыря. Он говорит: так вот, пусть едут в своем монастыре и молятся. Вот, я бы, конечно, еще спросил у них, что, Бог другой, что ли? Вот, но, говорю, знаю, что они ответят, поэтому пусть едут в свою Болгарию и там молятся. Я вышел, говорю: девчонки, вам велено ехать в Болгарию, молиться там. Вот на самом деле об этом же говорил Феофан Затворник. Не ездите, не болтайтесь. Если знаете, что там уже нет того, кому можно ездить, или не представляется он таким, как должен на земле быть святой, то нечего и делать там. Вот, конечно, у нас есть опыт, что мы к святым ездим, когда мощи их где-то признаны в каких-то монастырях и так далее. Конечно, тем, кто, еще раз повторяю, был чадом отца Ионаникия, стоит туда побывать. Я-то боюсь, что меня там побьют. Вот так. Все. Господи, вчини раба Божия Ионаникия во святых и нас, грешных, спаси и помилуй. Аминь.